Со страхом Божиим и верою приступите. Благословен веры во имя Господне, Бог Господь и обещано. Молимся. Верую, Господи, исповедую, яко ты есть воистину Христос, Сын Бога живаго, пришедший в мир грешный, спасти от них же первый есть мазащий верую. Яко сие есть самое пречистое тело, твое самое честное кровь твое. Молюсь обо тебе, помилуй меня, прости мне вся прегрешение мое, вольное и невольное, словом, я же делом, же видение и неведение. Исподоби меня осужденно причастить тебе пречистое твоих таинств, возвращение грехов моих жизнь вечно. Аминь. Вечере Твоя тайна, дни Сыне Божий, причастника мя, прими небо врагом тайну, помил обзаньте нам яко Иуда, ну-ка, разбойник, исповедуй тебя, помяни меня, Господи, во царстве Твоем. Да не в суд или в осуждении будет мне причащение пречистое таинств, но во исцеление души и тела. Аминь. Пречистое тело и кровь Господа Бога и Спаса нашего Иисуса Христа причащается отрок Мирон во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Причащается Варвара. Причащается тело и кровь Господа Бога и Спаса нашего Христа, причащается Рава Божия. Тело и кровь Господа Бога Спаса нас Христа крещается раб Божий Николай. Восставление грехов его и жизнь вечно. Аминь. Причисто тело и кровь Господа Бога Спаса нас Христа крещается раб Божий Николай. Восставление грехов его и жизнь вечно. Аминь. Господа Бога и Спаса наш Христа причащается раб Божий коллективно. Благословение грехов и жизнь вечную.
небесного, обретоком веру истинную, нераздельной Троице поклоняемся, так у нас спасла. Всегда, ныне, присно и во веки веков. Аминь. Да исполнится уста наша хваление Твоего, Господи, яко да поем славу Твою, яко сподобилось и нас причаститеся. Святым Твоим божественным, бессмертным и жертвующим тайнам, соблюди нас во Твоей святыни, весь день поучайтесь о правде Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Прости, примши святых, бессмертных, небесных, жертвующих страшных Христовых тайн, достойно благодарим Господа. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, твоя благодать ее. Господи, помилуй. Чем свят мирный безгрешен, спасивши сам себе, друг друга весь живот наш, Христу Богу предадим. Тебе, Господи, Господи. Яко Ты есть освящение наше, Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. С миром изыдем. Благословящий, благословящий Господи, священ на Тебя уповающий, спаси люди Твои, благослови достояние Твое, исполни церкви Твои, сохрани свечи любящие благолепие, дому Твоего, и тех воспросай, божественную силу не оставляй нас, уповающих на Тебя, мир, мир, вин Твоим дару, церковь Твоим, священникам, людям Твоим, яко всякое издание благо и всяк дар совершен свыше, исходя от Тебе, со света Тебе славу и благодарение, и поклонение воссылаем Отцу, и Сыну, и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Будь имя Господне благословено отныне и до века. Будь имя Господне благословено отныне и до века. Будь имя Господне благословено отныне и до века. Благослови Господа на всякое время. Духаю во всех моих, о Господи, покорится душа моя, да услышат кровцы и возвеселятся, возвеличите Господа со мною, и вознеси меня Его в купе, за исток Господа и услыша мя, и от всех скорби моих избави мя. Приступите к Нему и просветитесь, и лица ваши не постыдятся, все нищего злой Господь услышай, и от всех скорбей его спаси. Ополчится ангел Господень о крест боящихся его, избавит их, вкусите и видите его благ, Господь. Блажен муж и же уповает нань. Бойтесь о Господа все святые Его, яко не смешение боящимся Его, богател нищаша и залкаша. Взыскающие же Господа не лишатся всякого блага. Придите чудо, послушайте мне, страху Господню научу вас, кто из человек хотя и живой, любит не видеть и благи. Будет же язык твой от зла, и усы твои же не глаголотисти. Уклонись от зла и сотвори благо, взыщи мира и поженись. Очи
дни Господь услышали, и от всех скорбей избавит. Близ Господь сокрушенным сердцем, и смиренные духом спасет. Ноги скорби праведным, и от всех их избавит я Господь. Храни Господь вся кости их, ни единая от них сокрушится. Смерть грешников люта, и ненавидящие праведного прегрешат. Избавит Господь души раб своих, и не прегрешат все уповающие на Него. Благословение Господне на вас, Бога благодати и человека любим всегда, ныне присно, во веки веков. Слава тебе, Христе Божий, упование наше, слава тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно, во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христос, истинный Бог наш, молитвами пречистая Своей Матери, святых славных и всехвальных апостолов, преподобных богоносных отец наших и живосвятых отца нашего Василия Великого, архиепископа Кесарии Каппадокийской и святаго святителя Григория Паламы, архиепископа Фессалоникского, Игоже и память ныне совершаемой, святых мучеников, которых память совершается в сей день. Святых праведный Бог Отец, Акиман и всех святых, помилуй ты спасет нас, яко благо человека любит. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.